пузатый самовар, трехведерный самовар. В нем качался кипяток, пыхал паром кипяток, разъяренный кипяток. Лился в чашку через кран, через дырку, прямо в кран, прямо в чашку через кран. Утром рано подошел, дядя Петя подошел, к самовару подошел. Дядя Петя говорит: «Дай-ка выпью», говорит, «чашку чая», говорит. К самовару подошла, тетя Катя подошла, со стаканом подошла. Тетя Катя говорит: «А я, конечно, говорит, выпью тоже», говорит. Вот и дедушка пришел, очень старенький пришел, в туфлях дедушка пришел, он зевнул и говорит: «Выпить разве говорит? Чаю разве говорит?» Вот и бабушка пришла, очень старая пришла, даже с палочкой пришла, и, подумав, говорит: «Что ли выпить, говорит? Что ли чаю, говорит?» Вдруг девчонка прибежала, это внучка прибежала, к самовару прибежала. «Наливайте, говорит, чашку чая, говорит, мне послаще, говорит». Вдруг Сережа приходил, все хоть позже приходил, неумытый приходил. «Давайте, говорит, чашку чая, говорит, мне побольше, говорит». Наклоняли, наклоняли, наклоняли самовар, но оттуда выбивался только пар, пар, пар. Наклоняли самовар, будто шкап, шкоп, шкоп, но оттуда выходило только кап, кап, кап. «Самовар, Иван Иванович, на столе, Иван Иванович, золотой, Иван Иванович, кипяточку не дает, опоздавшим не дает, лишь булкам не дает». Спасибо, Вероника. Аплодисменты.